Гвидо Кавальканти к Данте. «О, если б я любви достоин был, во мне лишь память о любви всевластна, и дама не была б столь безучастна, такой корабль мне стал бы Данте мил, а ты из тех, которых посвятил. Амор, смотри, жду милость ежечасно, но дама в сердце целится бесстрастно, как ловкий лучник, жду, чтоб он сразил. Меня амор натягивает лук, и торжествуя радостью сияет, он сладостную мне готовит месть. Но слушай удивительную весть, стрелой пронзенный дух ему прощает упадок сил и силу новых мук. Упадок сил и силу новых мук.